Ну что, утро 3 февраля, то есть января. Начинаем Новый год или еще сутки поспим? Как думаете? Да я тут трассу делаю вдоль линии. Потом надо будет верхушки деревьев побрынкать, постричь. Да это у меня так разминка 10 тысяч шагов. После праздников калориев много наел. Ну это я уже 2 часа сюда вожу снег. Вон там все расчистил. Здесь уже 1,5 метра, наверное, высота. Ну и тут сколько метров 5 я сделал дорогу. Это вот за 2 часа.
Взял 2 крана на Озоне. Без посредников. Без посредников это значит напрямую из Китая. Ну, там, может, посредники в Китае еще. Не напрямую с завода. 300 рублей 2 крана. А так один стоит 300 рублей, нормальный кран. Этот он 2 раза тоньше, наверное, у него. Он какой, как игрушечный. Ну, для моих целей-то пойдет. Если здесь он 300 рублей 2 крана, а там сколько стоит? 50 рублей 1 кран. На заводе-то. Ну, только ждать долго. 3 недели, месяц. Ну что, не к спеху. Заказал там и все. Когда-нибудь придет. Это тут перекупами. Перекупы-то в 2 раза дороже. Они там цену делают. Накручивают. Ну, хотите быстро, да, переплата, что. С первого раза сомневаюсь, что не потечет. Не течет. Может, вода пока что не дошла, воздух. Нет, нету. Нормально держит кран. Так, готово. Да мне это надоело под лавку все время лазить, открывать, закрывать. Вот сюда поставил и все, кранчики. Вот тут у меня так-то краны есть на концах. Но этот шланг может в любой момент порвать. Поэтому я там внизу закрывал. А сейчас вот здесь сделал. Чтобы туда не лазить. А чё гофра серая? Цвет понравился, вот и выбрал серую. Скажите спасибо, что я вообще ее натянул. Ладно, вам спасибо, что подсказали, что отличается. Ну ладно, изолентой перемотаем и все потом. А что у них цена одинаковая? Я что, не смотрел даже. Вот так вот взял и закрыл крышку. И готово. Ага. Ничего подобного. Целый час я тут переделывал. По вашим пожеланиям. Это было не легче, чем держать вот эти листы. Это надо было все выкрутить. Все это все... Блин.
А то, что вот эта штука тикает, не тикает, а тукает. Тук-тук-тук делает. То, что вас это раздражает, не знаю, мне как-то не раздражает. Кстати, продают бесшумные насосы. Они раза в 3, наверное, тише, они так цик-цик-цик-цик-цик-цик-цик. Не тук-тук-тук, а цик-цик-цик-цик делают. Ну, судя по отзывам, он тише. Судя по видео, ну, мне пока что это и так сойдет. Можно и поменять этот насос. Запенить надо тут получше. И этот лист убрать, мешаться, целый лист. Сюда сделаем. О, даже подошло, даже вошло.
Тут никакой плинтус не будет. Зачем? Вот так вот запениваю, да и все. Тоненьким слоем. И красивенько получается. Не видно там этих щелей. Некрасивого соединения не видать. Ну, здесь также запениваю все. Кругом все. Ну все, место для одежды готово. Крючки прикрутить и можно повесить. Дерево гуляет. Все равно эта конструкция гулять будет. Потом здесь щели появятся на стыках. Кстати, телеграм есть, деревня 59. Все время забываю говорить. Ссылка в описании. Рыбкам надо маленько кислороду. Алло, что делаешь? Эй! Тут я, конечно, некрасивую штуку сделал. Весной все равно было ломать пришлось. Смеситель устанавливать как-то. Врезать.
Алексей 380, Илья Батькович. Вот. Две стены полностью зашиты. Эту стену начал. А
это уже будем в следующей серии зашивать. Пока что хватит. Надо растягивать видео на всю зиму. Ладно, в следующем видео, наверное, дошьем. Дошьем. Девять листов осталось. Да. Ну еще, наверное, листа 4 уйдет. Останется 5. Ну курятник-то хватит обшить. А потом сюда. $12 метров уже. Сколько тут? 3 дня.
возился. А тут уже, наверное, половину вычистил. Больше. И там еще столько же, наверное, остается. Чем дальше ходить, тем больше шагов. А вы скажете, а что не идешь вон? Ходить, бегать по улице. Это не то. Здесь совсем другое. Тут цель поставлена, ее надо выполнять. А так ходить, бегать — это лень. А вот чем дальше ходишь, тем больше и шагов. Летом у меня уже к 3 часам дня телефон начинал пиликать и говорит, что там уже 10 тысяч шагов. А это нынче с осени я уже не слышал, чтобы он пиликал. Вообще не пиликал. Мало хожу. Хожу мало.